Здравствуйте. Здравствуйте. Артем вторую. давайте поговорим о ваших студенческих годах. Это было очень давно. Студенческие годы мы начали в 1995 году, когда я поступил на первый курс. Я учился в начальном на подготовительном отделении на подфаке, а потом уже поступил не в общей группе, а перед общей группой на ИСПАК в 1995 году. Ну и закончился, соответственно, в 2000 году. Учились мы. Я знаю, что ну, разные люди совершенно учились. Я знаю, что, люди занимаются чем угодно. Кто-то ушел в науку, насколько я помню, там Юрий Беликов, Владимир Куликов, кто-то ушел в журналистику, в бизнес, кто-то работает за рубежом, очень много работают, за рубежом очень многие работают в России. То есть из факта дал, собственно говоря, то образование, которое, где каждый как захотел, так и сумел себя реализовать. Вот я реализовываю себя здесь, в этой школе, и, в общем-то, ничуть не жалею а когда-то ранее сделанном выборе. То есть изначально выбор профессии был обоснован желанием пойти работать в школу? Нет, не был он обоснован. А чем был обоснован? Да. Ну, он был обоснован заниматься тем, что мне нравится. Я занимаюсь тем, что мне нравится, то, что доставляет мне удовольствие. И можно заниматься большим бизнесом, но тогда ты порабощен деньгами. Можно заниматься журналистикой, но ты должен все время писать, постоянно статьи быть на виду. А можно работать с детьми? Я работаю с детьми, мне это доставляет удовольствие. Вы работаете долгое время в школе, наверняка накопился какой-то опыт. Конечно, как говорят, столько не живут. 12 лет да, уже будет скоро. Опыт накопился. Ну, понимаете, то есть, когда я пришел только-только работать, в общем-то, мне помогли старшие коллеги, выпускники университета. Это и Наталья Борисовна Шарамко, это дочка Бориса Андреевича Шарамко, собственно, и Юрий Викторович, наш директор, который тоже выпускник, в общем-то, университета. То есть, и мне очень повезло, что здесь была преемственность. То есть, здесь не было людей из пединститута историков где разные немножко взгляды на изучение предмета мне было проще и они понимали с какими проблемами я сюда пришел и где мои слабые стороны затем прошел какой-то период времени наверное каким-то водоразделом послужило мое участие в конкурсе учитель года я стал одним из призеров этого конкурса но ну, а на сегодняшний момент я уже ну, учитель категории э, старший учитель имеют звание вот среди моих в общем то выпускников есть и призеры областных олимпиад и призеры в общем то конкурса малой академии наук э, есть дети которые сдали э, зовнишнее незалежное оценивание по истории украины на 200 баллов в общем то поэтому я считаю что я в этом аспекте эта школа наша школа 131 помогла мне реализоваться, в общем как человеку и иметь те достижения, которые можно, в которых можно гордиться. Но, во всяком случае, скрывать их не стоит, и стесняться их тоже не стоит. Что касается, в общем-то, непосредственно опыта, то вот учительский труд он характеризуется тем, что нужно постоянно меняться. Конечно, есть какие-то там наработки определенные, как проще работать, как лучше работать с детьми, как добиться наиболее быстро поставленного результата. Но учительский труд это скрупулезный труд, и за один урок ничего нельзя сделать. Все можно сделать только в комплексе. На сегодняшний момент, на сегодняшний момент, то есть мне вот более интересна концепция, скажем так, создания общешкольной развивающей обучающей среды. То есть, другими словами, это в первую очередь ну, скажем так, соприкосновение разных предметов с целью достижения оптимального результата, оптимального результата воспитания гражданина Украины, обладающего, скажем так, определенным убором качеств, которые утверждены на сегодняшний момент государства. Вот. Ну, это, наверное, главная цель, но она требует постоянной согласованности в работе. То есть вот с годами пришло понимание того, что я как учитель истории один не решу поставленную передо мной государством задачу. То есть, что вся школа представляет собой некий единый коллектив, где каждый должен выполнять определенную функцию. Но самое тяжелое – это на самом деле координация работы по общим приложениям усилий. Чтобы не было повторов, чтобы как правильно расставить акценты и так далее. То есть вот эта работа на сегодняшний момент, мне кажется, наиболее интересной за ней, наверное, с точки зрения развития методики и так далее. За ней будет будущее. Спасибо. И возможно у вас есть какие-то напутственные слова для студентов, пожелания? Студентам можно пожелать то, чтобы они учились и готовили себя к взрослой жизни, потому что для начала нужно получить базу. Я благодарен СПАКу, потому что я эту базу получил, и она мне ну, скажем, дала возможность э, прекрасно себя чувствовать, в принципе, занимаясь любым делом. То есть, когда я пришел в школу, я не думал, что я здесь задержусь. Но так случилось, что благодаря своему отношению к труду, благодаря тому, что, в общем-то, я все привык делать хорошо, просто меня так научили я, в общем так как бы закрепился здесь и начал получать удовольствие, удовольствие от работы, потому что главное удовольствие для учителя, то есть констатация его, то, что он состоялся как человек, как личность, это не размер заработной платы, не количество наград, премий и так далее. Это слова выпускников, которые приходят и уже ничего не должны этому человеку. Это слава благодарность. Вот, э, я никогда не думал, что это может доставить удовольствие, что это может быть будет приятно слышать. Но это действительно приятно. Это действительно э, порождает моральное удовлетворение, которое на сегодняшний момент достаточно сложно получить ну, по разным причинам в нашей стране. Спасибо. Пожалуйста. какие-нибудь напутственные слова для студентов, пожелания? Бежать отсюда. Нет, ну так нельзя.